При планировании своего сап-сплава рекомендую смотреть, куда и какой силы дует ветер. Например, можно зайти на сайт windy.com и здесь вот справа выбрать ветер и посмотреть, куда будет дуть ветер и с какой силы. Вот в данном случае вот эти движущие точки показывают, что ветер у нас дует с севера на юг. И вот мы вчера прошли это озеро, вот этот маршрут, стартовали вот с точки 1 и до точки 17. Так вот, ветер был примерно такой же вчера, дул только немножко западнее, то есть вот немножко в ту сторону. Я посмотрел, куда дует ветер, и сделал вывод, что надо плыть вот именно с этой стороны. То есть был вариант вот отсюда стартовать, где финиш по факту был, и приплыть в точку 1. Но ветер дул с юга на запад, и я подумал, что вот на этом самом большом этапе он нам будет помогать и дуть немножко сбоку, но и немножко в спину. Здесь он будет дуть сбоку и в лицо, но тут участок маршрута самый маленький, поэтому ничего страшного, погребем. Вот, в общем, сделал такой вывод и в принципе и поплыли. Вот эти первые два отрезка от 1 до 2 и до 3 мы проплыли по спокойной воде и ничего нас не беспокоило. Но когда вот доплыли до точки 4, видимо из-за того, что здесь площадь воды стала большой, нас и ветер то ли усилился, то ли он просто на такой открытой большой площади так себя показал, нас жестко начало сносить к берегу вот этим боковым ветром. Плюс еще поднялась волна сантиметров 20-30, и нам было грести очень тяжело. Нас постоянно сносило, и ты должен грести без остановки. Остановишься, тебя моментально уносит назад и в бок, а это недопустимо. Вот, поэтому всегда рекомендую посмотреть, какой будет ветер, в какую сторону и какой силы дуть, потому что может выйти так, что вы неправильно спланируете маршрут и ветер вам все испортит. Вот, например, если вчера были бы люди у нас с плохой физической подготовкой, то, конечно же, они не справились, мы бы сошли где-нибудь здесь. А так мы вдвоем с Тёмой плыли и героически боролись ветру и радовались волнам, потому что волны мы любим. Но ветер нас очень сильно вымотал вот на этом участке. Здесь, когда озеро сузилось, опять стало полегче, здесь тоже легко. Вот здесь до 11 пункта тоже где-то легко, а вот здесь уже ветер опять пошел боковой, и еще и больше встречный, и тоже нам пришлось очень сильно погрести, но в итоге до финиша доплыли. Поэтому обязательно, когда планируете свой маршрут, особенно на большой открытой воде, на каких-нибудь водоемах по типу озера, водохранилища, зайдите на сайт и посмотрите, куда и с какой силой будет дуть ветер, потому что иногда он может вам преподнести неприятные сюрпризы. Вот, смотрите сами, как это вчера у нас происходило. Фига тут волна! Вообще!
Вот это волнишки, да? Я... А? Вообще, я уже устал, пипец. А? Да. Я думал сейчас встать на эти. Передохнуть на эти, думал зацепиться. Ух ты, бля. Вообще, хера себе.